Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Скорее вернуться домой. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Какого черта? Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Черт! Какого черта?
Давай, давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?